терялись луг и небеса во влажной мгле и убеленной. Я слышал женщин голоса, слабеющие, удаленно. Все было чувство моему так недосказанно знакомо, как будто я сейчас пойму, что было раньше, где-то дома. Что этой млечностью тепла в мое лицо давно дышало, как будто память назвала свое предвечное начало, и было все со всех сторон успокоительно, незвонко, как слабый и счастливый сон проплакавшего ночь ребенка.